Мужчина на этом видео решает набрать песок с пляжа, но как только он зачерпывает его лопатой, он осознает, что это далеко не обычный песок. Прямо на пляже он собирает десятки килограммов соли, которая буквально разбросана повсюду. Но на входе в этот пляж стоит табличка, строго запрещающая плавать в этом море. И если ты решишь нарушить этот запрет, то тебя ждет нечто страшное. На многих видео люди, даже не умеющие плавать, прыгают в это море, и вместо того, чтобы тонуть, они спокойно лежат на поверхности, как ни в чем не бывало. А все из-за того, что в нем настолько много соли, что она не позволяет людям утонуть. Однако, если человек опустит голову под воду, то это будет последнее, что он сделает в жизни. И такие случаи уже происходили. Видео таких инцидентов выложили в шапке профиля